любите больше, чем другого, помните, тем самым вы обкрадываете любимое чадо, и его может наказать судьба. Весы судьбы будут уравновешены высшими силами в любом случае. Чтобы уравновесить свою любовь к детям, на заре возьмите двумя руками две горсти муки и высыпьте их в миску со словами: «Колоски разные, да мука одна». Так и моя любовь для всех моих детей равная. После этого замесите тесто, испеките хлеб и разделите его между своими детьми.